Эти все срезаны. Вот такая вот штука. Ну, разводим печку. Своеобразная такая. Классика. Хорошо так глаза. О, дым. Стоять, боец. А я быстрее рублю. Ну-ка покажи, Серега, как ты рубишь. Смотри. Не заснял. Давай еще раз. Серега рубит. Так быстрее. Да. Вообще классика. Нифига у вас, ребята, костер, я офигею. С одной спички. Ну, вы даете. С одной? Мы Да? сейчас еще и подсохнем, нахуй. Ничего вы даете. Да, молодцы. Ты больше... Джек набегался. Ну, рыб посмотрели, видите? Вот белая бляшка, видите? Вот белая бляшка. Вот она. Только термическая. Да, термическая обработка. На печени самой сейчас прополоскаем, смотрите, тоже. Видите включение? Печень не чистенькая. Видите, какие-то, видите, вот такая. Ну, как вы думаете, вы стали бы есть такую рыбу? Нельзя, нельзя. Поэтому... Только термическая. Сережа у нас занимается чисткой рыбы. Курлыкать филин. Безголовый, но филин перестал курлыкать. Что-то, а не, я вот закурлыкал 5. Иван пришел с фонариком. Голову съел. Да. Пена идет, рыба берет. Барометр ровно стоит. Да. Классно. Класс.